Всем привет! Не выдержал лихої доли Шурик. Пока профилял крутив. поїхав взяв HBC Compact. Новиночка Дніпрема 4 прямо за Аккумулятор и зарядочка. 3 вроді вроде бы 30 или 40 минут 4 А до полного заряда. Если неправильно, можете чуть-чуть поправить. А сейчас мы распакуем, поднимемся, что у нас там есть в нем. Так что, работу надо доделывать бегом. Шурик делать не мог, пришлось ехать брать новый. сам шурик. Бумажки, крепления, инструкция. Инструкция нам не надо. Так, что у нас на нем есть? Первое кольцо. Шуруповерт, сверло и типа перфоратора. И сила удара у нас есть. И сейчас зарядочку подаем, что у нас тут за зарядочка. Пусто. Вот такая у нас зарадочка до него. Вот так вот она есть. И в среднем комплекте получился, по-моему, 120 долларов где-то, если будет комусь интересно. Добрый вечер всем, Сан. Вот наш роповерт теперь в деле. футболочку мы запетали.